Добрый вечер, друзья! Приветствую вас на канале Модный Синклер. Тема нашего сегодняшнего обзора – подставка для игрок кабеля, разработана недавно студией Kakos Nanos. Вот так вот она выглядит. Вы наверняка уже видели кучу видеообзоров на YouTube. А сегодня мы рассмотрим несколько вариантов этой подставки. И начнем как раз с оригинальной подставки от Kakos Nanos. Устройство выполнено из ценных сортов дерева, покрыто специальным лаком, который переотражает электронные поля, так что верхняя середина отраженного спектра приобретает большое количество четных гармоник, за счет чего звук становится более насыщенным и мягким. Подставки собираются вручную, и каждая имеет свое неповторимое звучание. Итак, включаем AY-трек. Вот так, как правило, звучит наш любимый спектр. А теперь смотрите, кладем кабель на подставку и... Сами слышите, разница просто потрясающая. Но даже это еще не все. Мы в нашей студии нашли такой лайфхак. Берем вторую подставку. Далее и подставляем ее под нашу подставку. Смотрите, звук приобрел турбирование. То есть просто за счет двух подставок мы превращаем обычный AY-трек в турбо-трек. Почти сразу же на рынке появились китайские копии подставки. Например, к нам в студию попал вот такой вариант. Специальные сорта дерева заменены обычным пластиком. Кроме того, вместо инновационного подставочного метода, как вы помните, используется обычный мини-джек, линейный вход и линейный выход. Это не могло не повлиять на качество звука, но давайте сами убедимся. Подсоединяем устройство к спектруму. И включаем трек. Как вы сами слышите, звук лучше, чем в предыдущем варианте. Но шина данных по-прежнему как будто немножко в воздухе. И качество звука явно хуже, чем у Kakos. Ну и наконец, супер подставка родом из Германии под названием Perd AY-XL Studio. Как вы видите, устройство композитное. Первичный резонатор выполнен из двух частей. Входная секция металлическая с позолотой, а выходная, как пишут производители, выполнена из титана. Все это позволяет добиться очень качественного звука. Кроме того, теперь посмотрим на, собственно, цифровую часть, которая выполняет дополнительную обработку звука. Спереди у нас набор индикаторов, которые позволяют контролировать процесс. Также есть включатели реверба и включатель режима ACB. Эти два режима просто незаменимы для проведения любого демопати. Теперь посмотрим на заднюю часть. Сзади у нас у приставки есть раздельные выходы для всех трех каналов A, B, C, а также для бипера. То есть мы можем подключить ее к любому студийному оборудованию. Кроме того, есть разъем PC для подключения к компьютеру. Этот разъем мы проверить пока не можем, потому что поддерживается только Windows. А мы в своей работе используем только спектрумы и еще иногда Амигу. Но тем не менее, давайте проверим хотя бы то, что мы можем проверить у этой подставки. Так, для начала попробуем ее включить. Подключаем питание. Подключаем питание. Лампочка загорелась. Теперь устанавливаем кабель. Кабель на подставку устанавливается хитрым образом. Здесь, если вы видите, нарисовано, как он ставится. Вот так вот примерно он ставится. Ну что ж, давайте включим звук. А теперь смотрите, добавим реверба. И сразу же звук получился абсолютно идеальный для любого демопати. Впрочем, если вы знаете, какая сторона паяльника более теплая, то можете собрать подставку самостоятельно. Вот пример такого устройства. Сигнал с первичного резонатора попадает на усиливающее устройство, которое, кроме того, собственно говоря, и выполняет обработку. И далее через обратный контур сигнал попадает снова в кабель и уже идет в улучшенном виде. Давайте посмотрим, как это все работает. Включим устройство.
Ага, лампочка загорелась. Ставим кабель. Так поровнее. Ага. Запускаем трек. Вот так вот звучит неусиленный звук. А вот пошло. Уже обработка. Как вы видите, качество сигнала ничем не отличается от оригинального устройства от Как Asnanos. Но при этом устройство гораздо дешевле, и вы можете его собрать, в общем-то, в домашних условиях. Ничего тут сложного нет. Ну что ж, друзья, настало время подвести некоторые итоги нашего обзора. Собственно говоря, подставка от Как Asnanos лидер среди подставочностей, если бы не ее цена. Тем не менее, это лучшее приобретение для дома, которое дает наиболее ламповый и теплый звук для домашнего прослушивания. Китайские варианты типа такого я не рекомендую покупать никому. Ничего кроме разочарования вы от них не получите. Напомню, что если у вас есть паяльник или у вас есть друг с паяльником, вы можете спаять подставку сами и получить вполне качественный звук. Ну и для проведения демопатии или опен-эйров и всего такое, лучший вариант будет именно вот такая подставка германская, которая дает наиболее жесткое звучание, наиболее подходящее для любых мероприятий. На этом у меня все. Заходите на наш канал и смотрите в будущем обзоры. В ближайшее время мы вам покажем мониторный фильтр, который поможет получить цвет на точку для любого спектрума без его доработки, а также способ изготовления аппаратных спрайтов своими руками и многое другое. Всем пока!